Вот сейчас я прям нарушаю 4К 60 FPS. Будем надеяться, что штраф мне не выпишут. Oppo Find X6. Вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только быстрые обзоры и долгие стримы. Сегодня, вопреки всему, несмотря ни на что, я буду обозревать для вас Oppo Find X6. Что это за аппарат, с чем его едят, лучше ли он, чем iPhone 11, и чем же лучше он, чем Xiaomi 13 Ultra. Я вам скажу в конце, почему, потому что на Xiaomi 13 Ultra у меня еще будет обзор. Это дело на данный момент сырое, но рассказать я вам хочу о X6. Почему? Потому что раз на Oppo Find X6 Pro у меня еще уже был обзор на канале, можете его посмотреть. Oppo Find X6 Pro нереально крутой по съемке, и этот аппарат ушел недалеко, то есть плюс-минус те же тапки, только в профиль, только дешевле на 25%. Почему? Почему? Все очень просто. Первое, плотность пикселей на 50 нит ниже, но 452 ppi на секундочку. Это космос. Если говорить о экране, он чуть-чуть меньше, нет защиты от влаги IP68. Но самая магия, почему Oppo любят, это не ColorOS. Многим нравится операционка, но можно купить что-то дешевле на ней. А это камеры. И вот это дело сильно по камерам от Oppo Find X6 Pro по мне не отличается. Да, здесь Dimensity 9220, но Twitch это дело вывезла. Да, он съел 28%, но яркость не сбрасывал, никаких фризов не было. На лайв-канале есть, как говорится, пруфы. Я гоняю телефоны в онлайне и рассказываю вам, сбрасывают ли они яркость. Недавно, кстати, кое-какой смарт сбрасывал из флагманов. И рассказываю, сколько, и вы видите, сколько процентов батареи уходит в онлайне как раз с одновременным стримингом. Если говорить об этом смартфоне, да, здесь не прямые грани. Мой фаворит всегда за 50 тысяч, я часто повторял это Xiaomi 13, либо перепрошитый Xiaomi 13 Pro за 54 тысячи. В телеграм-канале скидок по ссылке в описании можете посмотреть. Это идеальный вариант. Вот это дело, это больше для фанатов фото. Притом, еще раз повторяю, с самого начала, может быть, это и неправильно, но все равно, если бы я выбирал среди Xiaomi 13 Pro перепрошитого китайца, пусть даже без 20-го бенда и вот этого дела, я бы выбрал все-таки перепрошитого китайца. Здесь есть в стоке русский язык, никаких проблем с Google сервисами, также мировая гарантия, как у Oppo Find X6 Pro, во всяком случае заявлено, как оно будет, это мы посмотрим уже на практике потом. Если говорить о смартфоне, только положительные эмоции, даже в сравнении с Xiaomi 13 Ultra, не говоря уже о iPhone, усталом, но все равно еще рабочем. Надеюсь, вам будет обзор интересен, мне смартфон безумно понравился, примеров съемки, фото, сравнений будет море, кому ролик кажется долгим, каждый раз напоминаю, смотрите структуру. У меня всегда в описании есть временные метки, и вы сможете спокойно по ролику переходить. Основа в среднем занимает 8 минут. Синтетика и выводы можете смотреть в X2, и вы получаете всю информацию за 4,5 минуты о любом девайсе. А уже примеры фото, видео, анализ и сравнения — это уже на ваш выбор. Смотрим! Распаковка. Поставляется данная модель в такой же упаковке, как и Pro-версия, обзор на которую был на канале. Я его еще обязательно повторю, потому что у меня есть прошка еще одна. На ней есть название и краткая характеристика модели. Пакинг обыкновенный, но упаковано все надежно. В комплекте мы имеем хороший чехол, ключ для извлечения слота под 2 нано-сим-карты, расширить внутреннюю память, вставив microSD, возможности, к сожалению, нет. Далее мы имеем краткое руководство, сам смартфон с защитной пленкой, блок питания с китайской вилкой на 80 скромных ватт и кабель для зарядки с USB-A на Type-C. Вес смартфона 207 граммов, а габариты 163 на 74 на 9 мм без блока камер. Розыгрыши море, читаем описание, какие сейчас актуальны. Это постоянный 5 Mi Band в 7 серии разыгрывается за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, там много всего полезного, взаимопомощи, мой личный телеграм-канал и, разумеется, прийти сегодня на презентацию Poco F5. Я буду рассказывать, как я его разыграю. Среди подписчиков, разумеется. Не забудьте подписаться с колоколом, перейдем же к смартфону. Приобрести Find X6 можно в белой, черной и темно-зеленой расцветке. Внешне смартфон практически не отличается от старшей модели, кольцо теперь без засечек, но все равно выглядит смартфон как премиальное устройство. Рамка смартфона выполнена из алюминия, а тыльная
часть из стекла. Материалы качественные, тактильно приятные. Сборка на свою стоимость. В руке смартфон лежит удобно и пользоваться одной рукой можно. На корпусе расположили кнопку питания, качели регулировки громкости, разъем для зарядки, USB Type-C OTG версии 3.1 по моим тестам, за что отдельное спасибо. Также мы имеем стандартные микрофоны и стереодинамики, качество звука хорошее, но, как и в версии Pro, топовым его не назвать. Просто качественный звук. Вибромотор отличный с технологией O-Haptics. Настроить силу вибрации можно, как и тактильный отклик. Bluetooth кодеков более чем достаточно. На экране вы можете наблюдать список поддерживаемых кодеков. Мини-джека нет, что неудивительно, но есть ИК-порт. Класс защиты от влаги IP68, как в Find X6 Pro, у этой модели отсутствует. Есть только IP64, что тоже неплохо, но топить его нельзя. Летим дальше. Смартфон оснащен AMOLED-дисплеем на 6,74 дюйма с разрешением 2772 на 1240 пикселей. Покрыт он закаленным стеклом, рамки небольшие, но минус за то, что есть подбородок. Цветовая гамма 100% DCI-P3, есть поддержка 1,7 миллиарда цветов и HDR10+. Плотность пикселей средняя, 450 ppi. Почему средняя? Потому что хорошая, больше 400 ppi, но плотность пикселей для читалки от 500 ppi, я считаю. Пиковая яркость 1450 нит. Яркости достаточно при прямом попадании света на экран с включенной автояркостью вглядываться не приходится, но запаса нет и относительно всяких яблок последних хочется яркости добавить. Автояркость под разное освещение подстраивается довольно быстро и корректно. Частота обновления экрана максимум 120 Гц. Динамический режим также на борту. Тач на 360 Гц отрабатывает неплохо. Результаты теста на частоту дискретизации касания вы можете наблюдать на экране. Есть функция высокочастотного шим-затемнения, но она работает при яркости ниже 50%. Выше 50% шим все равно космос. Полноценный Always On дисплей в наличии, мультитач на борту на 10 касаний, откликается он очень быстро. Разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного под экран, и распознавания лица. Что сканер быстро работает и хорошо, что распознавание лица. Зарегистрировать можно до 5 отпечатков пальцев, один и тот же отпечаток заводить нельзя. Внести биометрические данные можно только одного лица. Процессор установлен MediaTek Dimensity 9220 с техпроцессом 4 нанометра и 8 ядрами, максимальная частота которого 3,5 ГГц. Также у X6 установлен стандартно Oppo Imagen NPU Mari Silicon X для обработки изображения, графический процессор Mali G715 Immortals MC11, интерфейс ColorOS версии 13.1 на базе Android 13 версии. Операционная система работает быстро, без лютых тормозов. На борту, разумеется, есть большое количество различных вспомогательных функций, функций для персонализации экрана, расхода аккумулятора и не только. Оперативная память LPDDR5X доступна на выбор 12 или 16 гигабайт. Внутренняя память UFS 4.0 на выбор 256 или 512 гигабайт. Система охлаждения из графита с повышенной теплопроводимостью на 36% и увеличенной площадью нагревательной пластины в вакуумной камере на 24%. Имеется поддержка Wi-Fi 7 серии, поддержка 5G сетей, что не особо для всех актуально, но круто, что она есть, так как людям, которые путешествуют, поддержка 5G, разумеется, понадобится. Для 4G сети Band 7 и 20 на борту. Связь смартфон ловит отлично, датчик приближения отрабатывает корректно. Запись разговора на борту и без уведомления о начале записи собеседника. Bluetooth версии 5.3, напоминаю, что есть 5.4, но в смартах его пока еще не вставляют. NFC смартфон, разумеется, поддерживает. Можно устанавливать MirPay и оплачивать покупки. GPS-тест в городских условиях показывает точность 1 метр, что неудивительно и стандартно для Dimensity, но очень много водителей ругается на GPS у данного процессора. Напишите, кстати, по вашему опыту, какой лучше Qualcomm-овский процессор работает с GPS или на Dimensity. Емкость аккумулятора 4800 мАч. В PC-марке в тесте на автономность смартфон у меня ничего не выдал, несколько раз запускал, не получилось. Но если брать, допустим, по автономности в игре, с одновременным стримингом на Твиче у меня уходит около 28%, что немало. Но смартфон не сбрасывает яркость, сильно не нагревается, и при том, что если играть даже без Твича с автояркостью, у меня уходит тоже 28% в час. Вот такая вот, с одной стороны, беда, с другой стороны, стабильность. Смартфон поддерживает быструю зарядку на 80 Вт, беспроводной зарядки нет. Заряжается от 0 до сотки у меня он за 40 минут. В среднем за 1 час просмотра видео на YouTube по Wi-Fi в автояркости улетает примерно 5% заряда. Для игр используется технология стабилизации игрового кадра Hyper Boost Full Link. Мне понравилось в него играть. Это, конечно, водопад, но не как у Huawei. Перейдем же к тестам. Тротлинг-тест смартфон проходит со следующими цифрами. 243 гипса минимально, максимально 335 и в среднем 313 гипсов. Я прогонял его на 100 потоках при 30 минутах, притом в чехле. В Geekbench в сингл-коре 1109, в мультикоре 3423, 3D Mark показал Wildlife Maximum, Wildlife Stress Test 10593, Wildlife Extreme Stress Test 3411,
Slingshot Extreme и Slingshot на максимум. В Antutu выдал результат в 1 миллион 221 тысячу попугаев. Storage-тест показал 133 тысячи, 74-минутный стресс-тест прошел не лучшим образом. Результаты теста искусственного интеллекта по мне отличные. Видите все на экране. Основной блок камер с тыльной части состоит из 3 сенсоров, двойной LED-вспышки и направленного микрофона. Калибровка цвета от Hasselblad. Основной широкоугольный сенсор Sony IMX890 на 50 мегапикселей с автофокусировкой, оптической стабилизацией и светосилой f1.9. Сверхширик ISOCELL S5KG-N1 также на 50 мегапикселей с углом обзора в 112 градусов, автофокусом и макро. Последний сенсор — это телеобъектив с перископом Sony IMX890, также на 50 мегапикселей с автофокусировкой, светосилой f на 2.6, оптической стабилизацией, 3-кратным оптическим зумом и 120-кратным цифровым зумом. Запись видео доступна в максимальном разрешении с основного модуля в 4К 60 FPS, 8К здесь нет. Фронтальный сенсор на 32 мегапикселя с цифровой стабилизацией и 2-кратным увеличением. Максимальное разрешение для съемки видео 1080p 30 FPS, что неудивительно, но печально. Качество фото и видеосъемки меня очень порадовало. Короткие примеры в разных условиях в сравнении с iPhone вы сейчас увидите. И потом еще увидите в сравнении с Xiaomi 13 Ultra, который вообще вышел сырой. 4К 60 FPS, iPhone 11 против Oppo Find X6. И напоминаю, что моя позиция проста. Есть, допустим, линейка у BBK, Oppo, есть линейка у BBK Vivo. И есть китайские версии, которые уже блокировали от OnePlus и Realme. А про Oppo я ничего не слышал. Oppo Find X6 Pro и X6 пока нет глобальной версии, вроде не предвидится. Но у Oppo Find X6 Pro есть глобальная гарантия. И они плюс-минус по мне все-таки одинаковые. Да, есть какие-то, разумеется, плюсы у прошлой версии, но они не супер-мега космические для такой разницы в стоимости. Сейчас вы видите разницу в съемке между iPhone самым продаваемым и Oppo Find X6. При движении во время, когда я иду в теньке, но в то же время зайчиков здесь хватает. Вот от этой статуи очень много зайчиков. В целом съемка у обоих девайсов достойная. По поводу стабилизации и всего остального решать вам. Но по мне оба прям классно снимают. Сейчас мы перейдем к самому важному. Это виду. Обычно люди берут смартфоны для видов и для портретов. Напоминаю, это основная камера, а не ультраширик. И здесь я протестирую для вас также оба ультраширика. На Find я вижу фризы, но не факт, что они будут уже в конце на выходе. Очень часто я вижу фризы на телефоне, но потом, когда я скидываю, фризов нет. Легкая дымка, потому что здесь горят леса. Но в целом оба смарта молодцы. Ультраширик, 4К 60 FPS на обоих смартфонах. Вот, видите, как по-разному они относятся к солнцу. Ну, у яблока, опять же, все уже поцарапано за такое время. Это бэушный аппарат, он не новый. Но в целом съемка очень даже ничего. Ну и стаб у яблока по мне, разумеется, хуже. Если говорить о автофокусе на ультраширике, вы сейчас все видите, да? Раз, два и три. Ну какие еще нужны сравнения, да? И фронталка на яблоке 4К 60 FPS, у Oppo, разумеется, 1080p всего. Притом цвет кожи у Oppo абсолютно бесконечно не такой. Яблоко тоже чуть-чуть со скинтоном не угадало. Ну, плюс-минус так. Но точно не то, что у Oppo. У Oppo оповский цвет кожи. Ну, вы поняли. По поводу стаба. Вот вам фронталочка. И всем, кому нужно отслеживание по глазам, вот еще раз. Oppo и яблоко. Яблоко в 4К, Oppo в 1080p, роллинг шаттер отсутствует. 4К 60 FPS, Oppo Find X6 против iPhone. Ощущение, что iPhone не протерный, а протер. Это просто уже линзы старые. Вот так примерно вы сможете снимать вечером, закат. Если в движении, то вот так. Как-то модно на iPhone сейчас. 4К 60 FPS.
ОБС, основная камера. И вот для чего вам необходимо видео на смартфоне. Смотрим. Вот так вы сможете снимать какие-то виды на смарт. Везде русский язык, детский, взрослый и вертолетные площадки. Вот так будет работать стаб Oppo Find X6 и iPhone 10 на основной камере. Немного ультраширика, iPhone 10 и Oppo Find X6. Ну что же, сравнение фотографий и начало, разумеется, с основного модуля. Максимально все ярко, насыщенно, 35 мм 24, притом ISO-шку поставил Oppo в 50, а апертуру выставил 1.8. Если посмотреть на яблоко, то сведений мы здесь не получим. Из интересного вам кажется, что детализация такая классная на Oppo, плюс у яблока без разницы, что затерто стекло или нет, но де-факто так. То есть, разумеется, деталей больше значительно на основной модуль у Oppo. Но по цветам, я вам скажу, вот это перекручено все до такой степени по максимуму, что прям люто. И если мы опять же будем брать темные объекты, вот пламя свечи, здесь мы видим хоть что-то внутри, ничего и не вытянуть. В целом, разумеется, по фотографии, еще раз повторяюсь, что Oppo и iPhone 11 это небо и земля, с одной стороны. С другой стороны, не все так однозначно. Ну и портрет, как говорится, расширение моих персоналей, как некоторые скажут. Смотрите, у нас оповский файл. Апертуру он выставил 4.5, фронталка у Oppo не космос с одной стороны, но я хочу отметить, что по цвету кожи ближе, разумеется, яблоко, по детализации ближе яблоко, но если говорить в целом о картинке, в принципе, с цветом фронталка угадала, вырезала у Oppo меня вместе с рубашкой намного лучше, и если посмотреть невооруженным взглядом, то даже волосы яблоко вырезало как-то не особо приятно для глаза. Если брать Oppo, пусть даже повырезало все довольно агрессивно, и если брать, допустим, правую часть головы, она вообще сливается, видите, с фоном. Здесь у нас чуть-чуть другая история. На Oppo отключено полностью вообще все сглаживание, но все равно он сглаживает. И дело даже не в том, что он не может, а дело в том, что не хочет. Хочет он, чтобы вы выглядели на фотографии лучше. Ну и, разумеется, сравниваем пейзаж. Сравниваем, потому что так интереснее, как говорится. Апертура 1.8, ISO он выставил 1,5. Обычная программа, все в автомате, как всегда. И если посмотреть на цвета, вот посмотрите, особо внимание уделите морю. Видите? Вот здесь у нас остров. Остров виден и на айфоне с его ужасной детализацией зданий, и на Oppo. Разумеется, здесь детализация зданий была значительно выше. По цветам, еще раз повторяю, что Oppo намного жестче выкручивает все. Замыливания по краям я не вижу ни у Oppo, ни у яблока. У яблока, если есть, то легкое. Но в то же время он правильно передает цвета. Даже с основного модуля. Даже учитывая, что он весь потертый, уставший. И логично, что они ухудшают, в принципе, возможности камер со временем, так же, как и скорость работы аппаратов. Это я говорю про яблоки. Здесь сравнение, разумеется, фотографий ночью. Если говорить о яблоке, все плохо. Несколько раз фотографировал, но лучше вы увидите сейчас. Апертура 2.0, ISO 1250 в автомате у Oppo вышло. И если вы обратите внимание, опять же, на то, насколько хорошо он сфотографировал, ну, классно, классно. Цвета перекручены с одной стороны, с другой стороны, работа со светом не такая ужасная, потому что вот вам для сравнения, что делали аппараты в совсем недалеком прошлом. С тенями, конечно, работа ужасна. Вот посмотрите, если здесь посмотреть, как детализации, понятно, 0, но из тени, вот здесь, допустим, можно больше вытянуть, чем здесь. Но это притягивание за уши. Тут, конечно, фотография рядом не лежала. Единственное, по цвету угадал больше iPhone, как не смешно. Вот. Он не такой темно-зеленый цвет здесь был. И однозначно вот по этим оранжевым стойкам можно всегда определять, насколько смартфон хорошо угадает с цветом. И кто помнит ориентир «отдельно стоящее дерево». Так вот, отдельно стоящее дерево на айфоне в дымке вам видно отлично. Если брать по Oppo
Апертура 1.8, ISO он 50 выставил, съемка против солнца, вы видите, что был закат. И если брать листву, то обратите внимание, что здесь у нас, допустим, 3 листика, здесь 3 листика. Здесь мы видим один маленький, плохой листик, еле-еле виден. И здесь мы его тоже видим, но очертания еще хуже. То есть... Разумеется, яблоко фотографирует хуже, с одной стороны. Но с другой стороны, темные участки на Oppo не очень. Плюс здесь у нас было замыливание в каких-то местах, притом довольно приличное. Тяжело ему, когда много зелени, тем более, еще раз повторяюсь, даже с зеленью он выкручивает цвета очень-очень сильно. Ну и ультраширик с хорошим видом. Я понимаю, что горизонт завален, притом более чем критично с одной стороны. С другой стороны, вы можете вот таким образом примерно оценить, насколько хорошо может фотографировать ультраширик данного устройства Oppo Find X6, не версии Pro, в стандартных условиях обстановки. Единственное, еще было ветрено. Да, ультраширики плюс-минус одинаковые. Это искажения по краям довольно сильные замыливания по краям, растянутая картинка чуть-чуть. Но, с другой стороны, если мы возьмем отдельно какой-то кусочек, и нам нужно будет вырезать так, чтобы куда-то там вставить, все более чем прилично. Здесь у нас основной модуль. Солнца практически нет, ничего не отсвечивает. И вот так вы примерно сможете с высоты 74 этажа фотографировать пейзажи. И да, разумеется, это не фотоаппарат, это телефон Oppo Find X6. В принципе, неплохо, но здесь у нас дымка, притом ничего не вытянуть. Здесь то же самое дымка. Если вдали смотреть, либо смотреть на смартфоне, это дело ничего не увеличивая, по мне даже очень неплохо. Если уже докапываться и говорить о том, что было бы неплохо, чтобы здесь была резкость, чтобы здесь не было растянуто, чтобы здесь, не знаю, с цветами он больше угадывал, потому что вот эта площадка была абсолютно бледной, вертолетная, а здесь она все равно чуть-чуть как вытянутая. И то же самое касается зелени, она не такая яркая. А в целом по цветам, допустим, вот этого здания со стеклом он угадал. Вот он не угадывает с зеленым цветом почему-то. Надеюсь, что они это все дело откалибруют. Ну и последнее — это предметная съемка. Если говорить о том, где, вы видите примерно освещение, какое было. Видите, что, опять же, в автомате выставил сам смартфон 1.8 апертуру ISO 400. В принципе, все правильно для помещения. Если говорить, как он отработал и насколько хорошо и правильно он сфотографировал, можно посмотреть на текстуру, допустим, кирпича, с ним все вроде бы в порядке. Ничего у нас не исказилось. Если говорить о деревяшке, то она размыта чуть-чуть. Но, как мне очень правильно говорят, что смартфоны пытаются имитировать максимально дорогие устройства и имитировать глубину резкости. Окей, у каждого свое право. Я считаю, что он фотографирует неплохо. С одной стороны, с другой стороны, все познается в сравнении. Идеальным фото не назвать, но за свои деньги и помним, что это смартфон, фоткает он классно, потому что эту штуку можно куда угодно вырезать, вставлять в любую соцсеть, запрещенную или нет, и будет вам радость. Основная камера 4К 60 FPS, проверяем зум. X6. Если что-то произойдет, никаких сцен жестокости. На ультраширике тоже работает 4К 60 FPS, притом проверяем. С ультраширика ничего не переходит, то есть вы снимаете даже при иксе на ультраширик. Много двухоконного режима с ретушью. Очень. X3. 4К 60 FPS. Рыбки. Много режима клипа. Сразу с автофокусом на, допустим, объекты, которые вблизи, и объекты, которые вдалеке. 4К 60 FPS, ночь, съемка с двух рук. Oppo Find X6. И делаем стандартный X. X3, 5, 6. Oppo Find X6 и съемка в движении на байке. Так не делаем. День, но уже солнце ближе к закату. Скорость 40 стандартная. Съемка с одной руки. Горизонт, скорее всего, не вывожу, но в то же время снимаю более-менее адекватно. Вот так сможем снимать против солнца в движении на байке. Лучше так не делать, разумеется. Не снимать против солнца, не
снимать на байке. Но в целом по стабилизации, потому как камера справляется с видео, вы сейчас можете оценить. И немного фронталки в 1080p, тоже солнце бьет мне в глаза. Довольно комфортные условия для камеры. Я бы даже сказал идеальные, потому что бликов по минимуму, а освещение топ. И вот так вы сможете себя снимать. Единственное, с микрофонами, да, будет точно беда. Ультраширик, 4К 60 FPS, Oppo Find X6. Теперь вопрос с автофокусом. В движении не будем его мучить. Ну, допустим, вы решите какие-то объекты снимать с Oppo Find. Я вам скажу, что откровенно это его сильная сторона. Хотя да, есть какой-то расфокус. Нет, все. Забираю свои слова обратно. Перестаем тестировать автофокус. Ультраширик, Oppo Find X6. Даже как-то непривычно подташнивает. Хотя вроде живу на 30 этаже. Но это 74-й. Наверное, поэтому. Ультраширик, 4К 60 FPS. Oppo Find X6. 4К 60 FPS, основная камера. Вот так вы сможете снимать. Хотя с телефоном туда нельзя. Немного фронталки при ночной езде на байке. Я не за рулем. Без шлема кататься, разумеется, нельзя. 23 секунды еще. Пока не едем. 4К 60 FPS, съемка с основной камеры. Ночной Бангкок. Я не за рулем в кои-то веки. И можно сказать, что да, без шлема не стоит кататься, потому что шлем недавно меня спас. Но не будем о грустном или наоборот о веселом. Здесь я пассажир, шлема нет. И вот так вы сможете снимать почти ночной, еще не ночной Бангкок на камеру ночью. Как работают микро, как работает все остальное, вы видите и слышите. Камера снимает шикарно. 4К 60 FPS, индийский храм, ночь. Вот так, всякие цветастые штуки вы сможете снимать, находясь рядом с храмом. Минусы. Небольшой подбородок у экрана, нет мини-джека, нет места под microSD, ну и поедает в играх он довольно много. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на YouTube-канал с колоколом, написать в комментах, что бы вы еще хотели увидеть на обзор. Постараюсь приобрести и вам рассказать. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. В личном телеграм-канале, повторяюсь, будут все результаты тестов до обзоров, плюс примеры фото в несжатом виде. Ну и резюмировать я хочу стандартно на камеру смартфона. Это Oppo Find X6. Еще раз повторяюсь, вот у меня новенький Oppo Find X6 Pro. Еще один я заказал, но этот уже на 12256. О нем я вам расскажу. И по большому счету, если вы досмотрели до этого места, вы помните, что в самом начале я вам сказал, что Xiaomi 13 Ultra по мне в каких-то сценариях использования даже на данный момент снимает хуже. Но если говорить о моем выборе сегодня, я однозначно бы Oppo Find X6 мог рекомендовать, только если бы у меня утрированно не было телеграм-канала и я не следил бы постоянно за ценами. Почему? Потому что, еще раз повторяюсь, что это дело BBK. Возможно, когда-то кто-то решит его опять блочить, как они делали с Realme и OnePlus, и у кого-то эта проблема, к слову, осталась. Да, у этого смарта у меня не было проблем. Да, вроде бы глобалки пока не предвидится. Да, русский язык есть, шрифт можно установить. Да, он классно снимает, в него интересно играть. Но у него большой тронтлинг, хотя это Dimensity. Но если говорить это обособленно и абстрагированно именно об этом смартфоне, но большинство моих подписчиков, кому не сложно было поставить колокольчик, и кто смотрит меня постоянно, заметили, что я прошелся по всем флагманам. У меня уже есть топ-10 флагманов на Snapdragon Gen 2. По отзывам моих подписчиков, на Qualcomm намного лучше работает GPS, хотя он с точностью 3 метра. По моим ощущениям, Qualcomm более стабильный, у него лучше обвес. И если говорить о альтернативах, в эти же деньги, а сегодня вы можете приобрести его, 50 плюс,
1000 рублей, а на Oppo не бывает скидок лютых, вы за эти деньги, еще раз повторяюсь, мое мнение, лучше приобрести Xiaomi 13 с прямыми гранями, уже глобальной версии, притом дешевле, или Xiaomi 13 Pro, перепрошитый на глобалку. Да, бендов не будет каких-то, но у него будет защита от влаги, круче экран, круче камера, и пусть это MIUI, пусть это не BBK, но если бы BBK не сделал этот кульбит с блокировкой, я бы, наверное, продолжал хлопать им и кричать: ну и что, зато они классные, потому что они стараются сделать что-то новое, интересное, у них получается, прошивка летает, ColorOS, по мнению многих азиатских блогеров, самая быстрая, оптимизированная на всей планете, и учитывая, что они с OnePlus еще все объединились, она летает, все очень круто, но Dimensity, высокий ценник, отсутствие защиты от влаги, гипотетическая возможность блокировки и экран все равно на чуть-чуть водопад заставляют меня говорить, что мой выбор был бы Xiaomi. Но если выбирать между Oppo Find X6 Pro и Oppo Find X6, если вы прям решили, что это камеры, что они лучше, как очень многие мне в комментариях пишут в моей личной телеге, допустим, но это же лучшая камера, притом мнение лучшее у всех, не трогая смартфоны, о Huawei Mate 50 Pro. Не знаю, Xiaomi 13 Ultra, Xiaomi 13 Pro, Oppo Find X6 Pro. То есть вариантов лучше в голове у зрителей просто море. Помните, что сценарии использования могут быть разные. Где-то вам необходима фронталка. Если это не Samsung и не яблоко, все печально. Где-то кому-то нужен телевик. Телевик, мне кажется, это новая мантра для всех фанатов мобильной фотографии. Фото, портрет с телевика. Друзья, еще раз повторяюсь, хотите делать красивые фото, портреты и все остальное, возьмите 5-10 тысяч рублей и купите себе зеркалку с Авито. И будет вам радость. Если вы говорите о мобильной фотографии, то альтернатив тоже море. Pixel 6a. Не люблю пиксели, плохие процессоры, но фотографии у них и правда классные. Oppo — это очень крутой аппарат. Oppo крутой аппарат для Азии. Если брать, опять же, европейскую часть России, если брать Европу, то, к сожалению, это не такой распиаренный бренд, как в Китае, допустим. То есть там его любят, там его проблемы нет купить и потом продать. Если вы берете Oppo не в Китае или не в азиатской стране, то вы получаете классный смарт, но нулевая реклама на территории РФ. Да, фанаты уже есть, да, какие-то форумы есть, но среди них это все и варится. То есть они будут сидеть и ждать, когда вы будете продавать Oppo за копейки. Поэтому у нас очень много флипов, фолдов висит на Авито и всего остального. Вот такая вот мини-аналитика по рынку. Аппарату однозначно от меня 100% да. Если брать по фото, и вы знаете, что существует только два мобильника для вас в мире по фото и видео. Это Oppo Find X6 и Oppo Find X6 Pro. Берите Oppo Find X6, вы однозначно будете рады. Не вижу там особо дикой разницы между X6 Pro и X6. В Xiaomi 13 Ultra обзоре будет сравнение с этим аппаратом. Здесь вы уже видели сравнение с яблоком. Не особо сильно камеры ушли вперед. Надеюсь, такой подход вас радует. Пишите в комментах, что бы вы еще хотели увидеть на обзор. Хотите поддержать канал, подписывайтесь на мои телеги. Буду рад с вами общаться. Девайсу однозначно да. Добра и удачи вам, дорогие друзья.